Всем привет, с вами канал Craft Life и ваш ведущий Петр. В этой серии мы с вами почистим, прокалим, а также пропекем наши дисковые механические тормоза, точнее сказать колодки. Нам понадобятся колодки, если видно на видео, то с правой стороны уже обжженные, это задние колодки, я уже их раньше обкаливал. Небольшой кусочек наждачной шкурки, плоскогубцы и советская сковородка. Первое то, что мы делаем, мы берем наждачную шкурку, отрываем себе небольшой кусочек, берем первую колодку и начинаем соскабливать всю накипь, грязь, смазку различную с колодочки. Медленный, но верный способ. Ну вот, наши колодочки уже зачищены. Если после этого ничего не происходит, также скрипят тормоза или не тормозят, есть еще два способа верных. Это прокаливание и пропекание тормозов. Берем плоскогубцы. Берем огонь. Берем колодку. Держим ее плоскогубцами. И начинаем прокаливать. Можно еще сразу же включить сковородку, для того, чтобы пропекать сразу же наши колодочки. После значительного нагрева мы ложим на сковородку с самой колодочкой кверху. Далее берем следующую колодочку. Также ее на огне пропекаем. Ну вот, еще даже идет дым от наших колодок. На данный момент мы выключаем плиту. Берем прихватку. Ставим сковороду в раковину. И включаем воду, но не так, чтобы в раковину не попадало. И охлаждаем колодки. После того, как наши колодки уже остыли в воде, мы берем их. Делаем ту же процедуру со шкурочкой, как и ранее. Ну вот, мы пропекли, прочистили и прокалили наши колодочки. Теперь мы будем их устанавливать и настраивать. Ссылка будет на видео в описании. А вы подписывайтесь на наш канал. Ссылка в описании. На группу ВКонтакте, на второй наш канал. Ставьте лайки. А с вами был Петр. Всем всего доброго. Пока.